Здравствуйте, это я Кристина. Сегодня у меня обзор видео на машину Monster High, где они есть. И это, конечно, не старишь, но она подходит к ним, скажем так. Вот она машина. Такая вот. Я тут наклеила флору, конечно. Мне нравились Пинкс давно, конечно. У меня еще этих кукол не было. Вот, я наклеила вот такую вот наклейку, чтобы была хотя бы одна наклеечка Monster High на машине. Такая вот. Такие пары. Такой вот бан, бампер. И номер, конечно. Тут тоже фар, улыбка ее, потому что сегодня хороший день. Так, вот такие вот сиденья. Руль, как всегда, крутится. Ну, тут, конечно, стекла нету, я убрала. Ой, фары. Такие вот такое зеркало, другое, а другого нету. Ветер был, оторвалось. Что еще а, кондиционер тут и вот тут бардачок и тоже два кондиционера тут такая вот скорость где они набирают бардачок тут такие вот диски что еще такие вот наклейки на ней были, чтобы он было легко вот так вот залезать в машину, запрыгивать. Тут, конечно, багажника нету, но можно сюда положить. Что еще? А, точно. Такие вот квадратики. Это мы с братом не смотрели открепить, но все равно хорошо есть. Вот это их машина. Сейчас я их посажу, и вы увидите, как им там уютно сидеть. И вот я их посадила, и видите, каким уютно ездить. С вами была Кристина. Приятного вам вечера.